Здравствуйте. В ноябре прошлого года Центральная избирательная комиссия утвердила результаты выборов в Верховную Раду 7-го созыва. Так получилось, что в этом году с годовщиной этой даты практически совпало решение руководства страны об отсрочке возможности заключения Украины договора об ассоциации с Евросоюзом. Об основных аспектах работы Верховной Рады и коллизиях большой политики. Мы говорим сегодня с народным депутатом Украины Сухим Ярославом Михайловичем. Здравствуйте, Ярослав Михайлович. Здравствуйте. Тему нашей беседы сегодняшней я обозначил. Однако, учитывая важность и резонансность поднимаемых вопросов, мы несколько изменили формат передачи и пригласили в студию известных запорожских журналистов, руководителей ряда средств массовой информации. Итак, наши гости Маринюк Людмила, генеральный директор телеканала НТМ. Здравствуйте. Зотов Валерий главный редактор газеты «Правда». Добрый день. Веревкин Александр, главный редактор газеты «Запорийская Сич». День. И Кабинец Алла, главный редактор газеты «Запорийская правда». Яслав Михайлович, позволю себе нашу беседу сегодняшнюю в студии начать с такого вопроса. Вы были избраны впервые в Верховную Раду в 2000 году на довыборах по мажоритарной основе. Через два года уже на формализованных выборах вы были избраны повторно в Верховную Раду, тоже на мажоритарной основе. После этого пятый шестой созыв вы избирались по партийным спискам вот ну, такова была система того времени и вновь в 2012 году уже по смешанной системе вы прошли верховную раду как депутат мажоритарщик скажите вы ощущаете разницу между депутатом мажоритарщиком конца 90-х начала нулевых годов и нынешней э составляющей мажоритарной или же вот та партийная система партийная дисциплина запрессовала Инициативу народного депутата, который избирался по одномандатному округу. Вот на входе в телекомпанию Алекс памятная доска главного редактора основателя телерадиокомпании Алекс Александра Кузнецова. На его место в парламенте я да избирался. Он умер прямо в сессионном зале. Я вам скажу, что там мажоритарка третьего, 4 созыва, это были люди самоотверженные. Я помню дискуссии в сессионном зале, но не по пустякам, а по существенным аспектам, которые беспокоят действительно людей на конкретном округе. Вот Александр Кузнецов, я помню его первые приемы граждан, как он доводил себя, услышал, увидев то, что происходит. К сожалению, его не стало, потому что я, например, так считал и считаю себя, что он себя просто сжег сжег сердце, сжег нервы и ушел из жизни прекрасный человек. Партийные списки, ведь в седьмом созыве были и партийные списки, и мажоритарка. Я лично сам для себя избрал мажоритарку, пошел по тяжелому округу. И вы задали очень хороший вопрос, который сегодня беспокоит многих мажоритарщиков. Ведь та мажоритарка, она была более, давала возможность раскованности, я мог не оглядываться на мнение фракции, на мнение партии отставить то что и были некоторые вещи например я помню когда я пошел в 2003 году против мнения фракции была такая идея снять пошлину на подсолнечник и я отстаивал что не надо этого делать и оказался прав. так вот сегодня вот в седьмом созыве очень ярко видно вот это наша пока что детская болезнь такая партийности Украине, когда в борьбе партийной бюрократии с партийной демократией, она всегда была, она будет, она во всех странах есть, пока что побеждает бюрократия. Поэтому многие народные депутаты Украины, даже избранные по партийным спискам, э -э, как, ну, вроде бы хотели бы проявить свои мнение, они не могут, есть партийная дисциплина. А, и мажоритарщик, который входят в эту фракцию, и шел от партии регионов, не стеснялся рассказывать, какой чье политическое креду я отстаиваю. И тоже нам надо как-то прислушиваться. Конечно, найти вот эту золотую середину очень трудно, очень важно, но для этого нам необходима депутатам поддержка и оценка наших избирателей, потому что по-другому получается, знаете, какой-то какой разговор сам с собой. Ну вот, работа мажоритарщика связана непосредственно и с деятельностью Верховной Рады, высших законодательных органов страны, правительства с внешнеэкономическим направлением. Мы все мы знаем, что на прошлой неделе было принято резонансное решение по корректировке, наверное, так, вектора внешней политики. Я позволю себе процитировать одно из центральных изданий, газету «Сегодня», которая написала об этом следующее. Украина устала ждать милости от ЕС и Российской Федерации, пошла наступление. Первое, очевидно, не готовы помогать нам финансово в той мере, в которой необходимо, дабы избежать финансового кризиса. Второе же давят на нас торговыми войнами. В результате мы приостановили подготовку к подписанию соглашения об ассоциации Украины с ЕС и призываем Европу и Россию к трехсторонним переговорам. Кабмин опубликовал соответствующее распоряжение. Николай Азаров поручил министрам восстановить активный диалог с Россией и другими странами Таможенного Союза, а также предложил ЕС и РФ создать комиссию на трехсторонней основе, чтобы проработать все вопросы и восстановить экономические отношения. Газета сегодня, 21 ноября. Мы уже слышали немало комментариев и высокопоставленных украинских чиновников, политиков, и комментариев из-за рубежа Европы, России по данному вопросу. Однако нам было бы очень интересно послушать вас, народного депутата от Запорожской области, человека, которого Запорожская громада делегировала в высшие эшелоны власти. Поэтому я прошу наших гостей подключиться к этому разговору и задавать свои вопросы. Людмила Марина, пожалуйста. Ярослав Михайлович, скажите, пожалуйста, почему в последний момент правительство Украины дало заднюю передачу в процессе евроинтеграции? Ваше мнение, правда ли это, что Россия переиграла ЕС по вопросу с Украиной. Правда ли это, что вопрос льготной цены на газ и будущих выборов 2015 года определил основной вопрос в процессе подписания евроинтеграции, решения с евроинтеграцией? Что ожидало бы Украину, если бы такой договор был подписан? И нужны ли мы вообще в Евросоюзе со своими проблемами, коррупцией, низкими пенсиями, дорогами? Ваше мнение. Вы пожалуйста. задали вопрос, который сегодня беспокоит многих людей, особенно наблюдая эту живую картинку бунта в Киеве, когда съехались тысячи, сотни тысяч людей, требующие продолжения банкета. Что случилось? Ну, мое личное мнение для начала. Конечно, я ностальгирую, как и многие люди в стране о Советском Союзе, о бесплатном медицинском обслуживании, обучении о понятности, может бедной, но всякое там такое, это, да, но ну, это такая ностальгия. Вместе с тем я как э, прагматик, вижу, что ну сегодня многие вещи, о которых мы тогда мы говорили, сегодня уже невозможно в условиях частной собственности на средства производства, в условиях появления нового класса работодателей и новых отношений между трудом и капиталом и тем, что Украина не может долго стоять в стороне от э, огромных мощных э, таких глобализационных процессов. Мы туда вошли. Сначала вступив в организацию, в всемирную торговую организацию, вступили на крайне невыгодных нелях условиях. Хочу вам напомнить, что это в 2007 году фракция партии регионов, когда был премьер-министром Виктор Федорович Янукович, принимала один закон за другим, который нужен был для вступления нас в Всемирную торговую организацию. У нас не поддерживала тогдашняя оппозиция, она была обиженная, бывшая коалиция, потом оппозиция, она нам стала полки колеса, но ну, мы эти законопроекты все приняли. Но в 2008 году, когда вернулась вся эта с Майдана команда опять к власти, они подписали договор с Всемирной торговой организации на крайне невыгодных для нас условиях, и и сегодня Украина внесла уже около 360 таких постановлений, просьбы к Всемирной торговой организации снять ограничения на целый ряд продукции для нас. Мы могли получить и сегодня такую же беду. Но что случилось теперь объективно? Градус электоральных ожиданий был просто огромно высок. Почему? Из дня в день мы принимаем законы или мы не принимаем. Виктор Федорович встречается с фракцией. Дошло дело до того, что мы часов в пять. Фракция и президент Украины, почетный лидер партии регионов обсуждали. Плюсы, минусы выступали многие промышленники. Очень хороший вопрос тогда, я помню, задал Вячеслав Александрович Буслай, который сказал о технических регламентах и стандартах. И было поручение премьер-министру, вы, пожалуйста, согласуйте тоже в переговорном процессе. К чему мы в результате пришли? Мы пришли к тому, что народ стоял в стороне. Вот то, что там у знаете, так настойчиво президенты, правительство, наши переговорщики вели, рассказывали. Это мы всего этого не знали. А нужно было показать людям. Вот посмотрите, что происходит. Что предлагает нам Европа? Нам Европа предлагает финансовую помощь. Ура! Один миллиард на семь лет. И к чему, и куда это? А то, чтобы мы МВФ возвращали вот те проценты, которые мы там должны. Но ну, не важно. Что предлагает нам Россия? Россия пока что ничего не предлагала, а Россия нас постоянно пугала. И эти фуры длиннющие там стоят, и постоянная угроза, что у нас все закроется, прикроется. Вот это все людям надо было объяснять. И потом можно было в конце концов у людей спросить, скажите, пожалуйста, ведь это ж ассоциация, это торговый договор. Это не как... Тут суверенитет абсолютно ни при чем. Это мы открываем зону свободной торговли, мы им, а не нам. Мы стоим на, на страже безвизового режима, мы начинаем вести какие-то переговоры. Все, вот это нужно было людям объяснять. Это такая ошибка власти, как и все во время при пенсионной реформе. Когда с 93 по 2003 каждый, каждую неделю были передачи, людям объясняли, рассказывали, с ними советовали, спрашивали мнение, то в 11-м году просто через коленки поломалось и вышел, и получился общественно-политический негатив. Сегодня если бы мы не остановились, если бы мы подписали, мы попадали еще в худшие условия, чем при вступлении в Всемирную торговую организацию. И людям надо было это честно, открыто рассказать. И та оппозиция, которая сегодня выводит людей на улицу, искусственно нагнетает страсти, она фактически играет на руку нашим противникам. Посмотрите, Польша, и Латвия. Две, два примера. Латвия, которая на романтической волне пошла поступ, и вступила и потеряла всю свою промышленность. И Польша, которая на грани фола торговалась стисли зубы, разрывали договор, обновляли и тому подобное. Получила в общей сложности около 100 миллиардов, ну 87 миллиардов евро для развития, сохранила свое сельское хозяйство. Поэтому в данном случае, я считаю, в поведении правительства победил прагматист. Но, как всегда, сказал великий Виктор Степанович Черномырдин, хотели как лучше, получилось как всегда. Получилось через взрыв людского неудовольствия. У нас, я так думаю, пути другого нету. Ведь евроинтеграционные процессы, были записаны еще в программе партии регионального возрождения Украины, 1997 год. Потом в 2 второй, третий съезды партии регионов. Потом за единую Украину, куда вошла и партия регионов, и трудовая Украина, и прочее, прочее. Мы говорили о том, что мы стоим на этих на основаниях, но ну, мы не должны, мы не будем разрывать стратегическое протерство. Россия поступила правильно. Если к нам хлынут дешевые, высококачественные товары, то надо поставить заслон перед Украиной, чтобы эти товары не пришли в Россию и не погубили им еще. Их не производство в частности вот эту легкую промышленность которая только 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 у нас поднимается и машиностроение поэтому я так думаю что вот эта торговля и война нервов которая сегодня нам демонстрируется между Киевом Москвой и Брюсселем это не измена курса это попытка не допустить измены национальных и экономических интересов, закрытие промышленных предприятий, страшных убытков, которые потом никто не компенсирует, это невозможно будет сделать, и мы будем и дальше стоять на переговорных процессах за то, чтобы осигновались наши переходы на новые технические регламенты и стандарты, защитить свое сельское хозяйство, безвизовый режим. И самое главное, у нас ведь проблема а Европа на это не дала добро, у нас огромная разница в зарплате наших гастарбайтеров, которые там работают, наших трудовых мигрантов и те люди, которые там работают, местные. Поэтому у нас есть масса проблем, которые мы должны в переговорном процессе решить. Не подпишем мы 28-го, подпишем 29 го или когда опять саммит соберется. Но торговый договор, конечно, с Европой должен быть подписан. И мы его подпишем. И народ должен это понимать. А народу, что происходит? Вот вы правильно сказали. Ну, вот сколько раз уже и, я и на фракции выступал, и в средствах массовой информации в Киеве, и здесь, в этой студии я говорил. Но проблема не в том, что, например, трудовой кодекс плохой. Никто о нем по-нормальному ничего не объяснил. Пенсионная реформа да. Да это не мы придумали плохие такие, это весь мир пошел, потому что стареет население и так далее. Поэтому и точно так же Евросоюз. Но в Евросоюз, вы правильно сказали, нас никто не зовет, с нашими зарплатами, с нашими пенсиями, вы мне извините, с нашим политическим бескультурием элиты, которая демонстрируется в системном зале, пока что нас туда не зовут. Мы говорим пока что о нормальном торговом договоре. Спасибо. Давайте продолжим. Пожалуйста, Валерий Михайлович.